Могу зустрітися з Борисом Рудінчуком. Вітаємо! Модерацію я прошу нашого колегу Олексія Кравчука. Просить. Пале, я не знаю, про що питати, але, я пір. я бы э, что для вас жизнь? Не <свистит> следите, <свистит> очень, очень сложно <свистит> говорить, я, могу, сложно сказать, что, я не могу сложно услышать, потому что я не могу, а вы ставить представить. Пытайтесь меня услышать. На этом просто передали, что жизнь больше не будет Дальше. Вопросы? Да. У вас. Борис Борисович, вчерашний прекрасный концерт. Хотелось бы знать, кому пришла идея, к Милошу или вам? Как вы познакомились? Если смотреть на историю аквариума, то мы занимаемся симфоническими аранжировками для оркестра с 1984 -го года. Это, соответственно, больше 30 лет. 30 лет. В случай нас свел с Милошей. И она что мы быть друг к другу. Последний год это так. Подолго, питание, да. А как приходит вдохновение? Понятно. Если бы я знал, оно приходило бы чаще. А что Это интимный вопрос, на который даже я не могу себе дать ответ. Я не знаю, как. Да я бы хотел, чтобы. зрителям э, на определенных словах, на определенных строчках, когда э, также я, я могу видеть своего лица, когда когда проходит в, в глаза. Идея вот, э, такого э, типа концерта тоже ваша, или это э, какие-то творческие э, идеи от кого-то? Нам просто Господь дал удивительно талантливого цвета.

это из-за того, что вам, как оркестру, и вам, и аквариуму, тяжело действительно играть эту песню, потому что она длинная, она очень насыщенная, и оркестр... Ну что это мы за вас боимся. А еще еще такая ситуация. Когда первый раз мы ее сыграли, не дослушали до конца вот этот прекрасный колокольчик. Это было так, мне кажется, она, наверное, так было обидно за то, что я не дослушали. Я видно, я люблю. Но я кланяюсь еще раз всем вам, жителям города Илова, за то, что вы позволили нам сыграть правду два раза. Это случается третий раз в нашей истории. Да. Ваш любимый классический композитор и почему? Это вопрос нечестный, только одного, в одного я не попаду. Это сразу. Дебюси, Брамс, но на первом месте Бах всегда, и с этим ничего не пойдет. Можно еще десятки два. Я думаю, что и хватит. Да. Я, ну вот, Виктор Олегович Пелевин, очень часто в своих книгах упоминает Випасану. Я знаю, что вы вроде бы знакомы не Знакомы. И, я понял, и в какой-то момент договорились больше не встречаться никогда. <свят> я не Я не Я Я про все все Я не про кремя, сейчас, а понятно, это <свят> как? Я не про Я Я про нужно практиковать, как-то вы У меня уже больше 20 курсов, я в ваши отношения. Ну как, это мое отношение такое же, как в Без этого ничего нет. Нужно практиковать. И тогда приходишь к состоянию, где слова уже не имеют. Все, что по этому поводу можно сказать, это пустой вопрос. А что еще вот с честных методов вы встречали? повторения, медитация. Нет такого Следующий Я очень это уже жизнь. что практика делать жизнь, а жизнь — практика. Жизнь в мне очень повезло, когда-то мне я встретил, у меня была возможность поговорить с таким замечательным джентльменом, которого зовут Аргиен Тавьяо Ринпочев. Вот, и он мне в трех словах объяснил, как мою практику пения в публичных пространствах делать практику, как это сделать практикой. И все, если пор у меня не было вопросов. Это было давно. Что он не имею в виду, что это в корне моих публичных практик и перенявшихся на Время концерта Есть соединение несомненно. а Часто Вы ощущаете вне вашего шуманского соединения в любых условиях, в обычных вещах, Это очень хороший вопрос, потому что на самом деле в моем очень ограниченном представлении э, есть жизнь моего человека со всеми причитающимися ей э, минусами, заковыками, казусами и нелегкостями, которые э, по просветлении я читал книг. И есть нормальное сознание, которое ничего просветления не знает, потому что оно и так так. И эти два, э, два, дня пересекаются не всегда. Но очень мирно существует. Я думаю, что, насколько я знаю, так абсолютно во всех. Как вы сейчас для себя формулируете свой смысл жизни? И как вы считаете, если что-то после жизни, или после физической смерти? Как, какие ва ваши позрения на них? Можно я расскажу тогда притчу? Э, Какой-то монах старенький жил на горе, где то в Японии был. моему в японской притче. И был все равно близок к просветлению, но никак yes. не попадал туда. И в соответственно, в том мире, в котором они летают, стало скучно, я говорю, давай помогу. И какого-то туда, где он живет. Цвета такой вот, же. А на встречу спускается незнакомый ему. Она тоже цвета приходит. И он смекнул, что там никого на него нет, значит кто-то откуда. И он говорит, слушай, раз ты оттуда, да, объясни мне, что такое просветление. Тот -то ничего не сказал, просто скинул ее и стоит смотрит на него. А! Ну тогда все понятно. А, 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 а что дальше? Как теперь с этим жить? Тот, ничего не сказав, свалил себя и призвал. пошел дальше? То же самое. Когда все говорят все время. Одно другому ничем не отличается, просто до этого ты еще не знаешь зачем, а теперь ты знаешь, зачем уже можешь использовать любую возможность, в общем, помочь всем остальным. Потому что никакого другого смысла вообще нет. Смысла ну, было вот придумано это тебе. Ее никогда не было никогда. Да. Пение на открытом воздухе будет? будет Мы не успеваем, у нас самолет. У нас сегодня вечером в Киеве или студии. Нам нужно микшировать ту симпатию, которую слушает... я вчера. Мы ее Мы... записали? Я как? Да, у вас был здесь вопрос. Какое да. у вас самое теплое детство воспоминание? Вот эти они все, их мало, но они все теплые. Я помню, как я учился ходить, и мне страшно раздражало то, что земля все время меня наплывет. Я падал. Но я тоже не как что она меня кидается. Но это не теплое. Смеяться, я, наверное, скажу, на данный момент скажу, наверное, для Хотя Шекспир тоже то, что Пушкин наше все, так это <свистит> <свистит> и так. Чтобы испытать русского языка, что меньше разумеется. И поэзии. Да. на вашем плакате там, где синяя птица и зеленая птица. Да. ну, как нам кажется, мы видим символизм и цитату Шекашвари Панишади синих и зеленых птиц. Но я хотела бы знать, в какой вы вкладывали смысл в эту афишу. Все смыслы, которые вы вкладываете, еще есть. Если можете расшифровать. Расшифровать ничего не надо. Ну, или, как или тогда пора рассказать про наклады, которые изображены. Все правда. Еще несколько. Здравствуйте. Мне подарили книгу Терри Гиллиам», его автобиография. Кого? Гиллиама. Ага. А? Вот. И в конце этой книги, замечательная книжка, его автобиография с рисунками, есть список людей, которых он очень любит и которых благодарит, и там стоит ваше имя. Мне стало интересно, вы когда-нибудь с ним встречались? Я, как говоря, не раз. Терри очень любимый друг. Редко, он сейчас в русскую городу. И хочешь снимать мастер Маргариту, а я вот говорю. Настоящий друг. Да, но он не понимает. Вопрос, почему отговариваете? А потому что все, кто занимается этой книгой и разнообразными воплощениями, все попадают под очень большую тень. И я таких людей знаю много есть кто Да. за концерт было очень достаточно много крымчан, которые после Дексин Крыма переехали. в во Львов, вы знаете, много таких в из и из Европы. Мы с вами встречались давно куда-то в в Севастополе, в, в Балаглаве, помните эти концерты. Я вот, и два вопроса. А были ли вы после Алексея Крыма в Крыму? Собираетесь ли это в будущем делать? При каких условиях? Я вы... очень надеюсь, что разные после здравый смысл возобладают. И я вам дам Тогда поедем. В данном случае мне приходится выбирать между концертами в России и концертами в Украине.

Чужого. Просто изучите технику. Изучите технику писания песен, играния песен. Чем больше вы будете уметь чужого, тем лучше у вас будет получаться свое. Вот я все время говорю себя, что я мало боюсь чужого. Еще а? Еще вот номер очень своего. Да я понимаю. Чем ты не лучше. У меня это был всегда Петербург, когда я еще называлась Ленинград. Поэтому у меня вопросов нет. Да -да. У каждого творческого человека были падения и взлеты в его биографии. Как вы боролись с падением? Я не боролся, я нахожусь в состоянии постоянного падения. Иногда надо плоды. моей моя жизнь это кризис Да-да. <laughs> Борис Васильевич, вы не один раз делали подношение о далай вот, ну, в осенью в Риге. Мне интересно по внутреннему состоянию, по вашему ощущению, музыкальное подношение отличается от того, как вы обычно выступаете перед публикой? Нет, благодаря совету Аргена там делает очень. <смех> <смех> а, просто, да, понятно. понятно. А у вас возникают вопросы к Далай-Ламе? Нет. А раньше? Никогда. Мне всегда просто приятно его видеть. Я его очень люблю. Да-да. Вот я хотел бы зачитать, тут написано такие слова интересные. Ребенщикову 33 ныне. Принято считать это возрастом креста и Емуровца. Возрастом душевных свершений. Он закончил факультет математики. Так, и он верит больше в математике, чем в мистике. Изменилось ли что-нибудь? А, Может... а я это писал, я не знал вообще. Ну, то есть кто-то лучше вас знал про вас, да? Ну, я бы сказал, что я в Исмаке не верил никогда в жизнь. Значит, человек, который его зовут Андрей Ватисенский собрал. Нет, он просто поэтически видит что-то. Тогда еще второй вопрос. Вы сможете потом мне подписать? Да. Спасибо. Вопрос? Где-то такая строчка замечательная, ну как да, замечательная, э, та да, молодая шпана, что с с земли? Да. Что вы думаете о, современных, вот, о современной молодежи? Вот сейчас студенческое общество, перед вами, в большинстве wow. э, как вы считаете, эта шпана, она yeah. все таки намерена стереть с лица земли? Uh, а на ее месте, молодежи? на ее месте я буду на ней. <laughs> uh, что до конкретного прощения, давайте сказать с вторую, посмотрим. Я все жду. С 80-го года все жду. Если еще не по поводу вчерашнего концерта. Вначале был инструмент использован, вот такая коробочка. Электронная тампура. Да. Можете рассказать интереснее, подробнее об этом инструменте? Что это за инструмент? Есть индийский инструмент тампура, который все могут вам сказать, что он используется для того, чтобы давать тон сама будет вещь чудовищно громоздкая и не транспортабельная, и очень быстро ломается, то индусы придумали электронную танпору, вот она такая ручка. Но когда у них покупаешь, ну, покупаешь все время ломаную. Это вторая принципа предыдущей военности. Кстати, когда вчера начали концерт с нью я вспомнил, как Академия Кадаяева, которая говорила о том, что за последние 30 лет дети, которые, которые, прошли через УЗИ, у них нет, ну, то есть УЗИ стирает индивидуальный ДНК, вот это общение с космосом, то, чем выявляется, просто переводит это в одну сплошную. И вот контура, и его звук, если в хорошей акустике, он восстанавливает состояние «я, -я, -я а вот это все состояние всеобщего. Ну, как в что... И как раз это очень интересное совпадение. Я вспомнил его работу, я где тем, я уже спросил, он его спросили про музыку и математику, он говорит, вы европейцы не, не понимаете, это, это, основа всех основ, красота музыки, ее гармония, только от этого не зависит, вы просто это игнорируете. Но вот в вашем случае, как, как, это совпадает? Ведь вы же не вартий, Я ничего не помню о математике. Но э, люди, которых я уважаю и которым я вполне доверяю, которые уже начинают, видели, что математика — это просто музыка, запечатленная в Я предпочитаю музыку. к его творчеству, тогда, когда вы его знали, и сейчас? И как изменилось, и изменилось ли ваше отношение к его э, чрезмерному увлечению алкоголем, тогда, когда вы его знали, и сейчас? Я думаю, что увлечение чем угодно, будь то алкоголь или чтение, или или мистика, это личное дело любого человека, я никогда не считал себя вправе указывает человеку, что ему делать. Я знаю, когда мне указывают, что делать, я не очень слушаю. И считаю, что такое же право есть у каждого. Его группа меня даже просила как-то на него повлиять, чтобы он не пил. Но поскольку я его знал значительно больше, чем его группа его знала, я придумал пустая трата слов. Пока человек хочется пить, он не пить. Отношение мое к его песням и к нему самому нисколько не поменялось с того первого момента, как я с ним познакомился, я узнал, что его есть. Какое оно было, такое оно и есть. И вот это у меня есть это, оно есть. Я очень люблю.